Снимаешь? Так, там горит костер. Похоже, никого нет. Вот. Там кто-нибудь есть? Следит за костром? Походу развели и бросили. А потом пожары бывают, все горит. И людям шашлыки не дают жарить, которые нормально следят. Ладно, пошли тушить. Сейчас придется переходить на ту сторону. Угу. Ну пока обошли по кругу, он, конечно, немножко потух. Видать, сжигали мусор, но вот все равно еще угли есть и никого нет. Просто взяли и бросили костер. А потом спрашивают, откуда у нас пожары. Вот откуда. Потому что вместо того, чтобы люди, например, прийти на природу отдохнуть, посидеть, потом все затушить, уйти, а они вот берут и вот так вот разводят мусор, типа сожгли и ушли, а потом вот это все загорает, все же сухо. Такая проблема. Ладно, сейчас мы это все потушим. Мы все-таки сознательные люди, отличие от тех, кто это все поджигает. А потом спрашивают, почему нам такие огромные штрафы выписывают? Да потому что вот из-за таких вот непонятных людей. Ладно, все, он, видишь, еще тлеет. Сними потом. А вот этого хватит потом разгореться. Вон где-нибудь трава вспыхнет, пойдет и все загорится. Ладно, давай что-то невзгодно придумать, набрать. Будем тушить по-пионерски, может? Но, увы, не хочет. А дай фонарик, посвети, здесь нельзя спуститься. Но угли все равно есть. Смотри, аккуратно стекла могут лопнуть. Вон, смотрите, везде же трава, листья сухие. Это вот, смотри, стекло, слышишь как? Йо. Поэтому, друзья, если увидите какой-нибудь костер и никого нету рядом, не проходите мимо, обязательно потушите, потому что из-за него может все загореться. Как мы видим по новостям, очень много сейчас пожаров, возгораний. А все вот из-за таких вот людей, которые просто не хотят за собой потушить или разожгли костер и ушли. Поэтому не проходите мимо, а если видите сильный огонь, можно даже вызвать службу, чтобы они приехали потушили. А так вот можно самому потушить.
Ладно, все, пошли домой. Поэтому, друзья, обязательно берегите природу. Она у нас одна. Спасибо, что смотрели. Тушите костры, если увидите такие. Всем пока.